все двери открыты. Поэтому не дай. да? я просто просто... я не знаю. А что может быть такое? Я даже не подозреваю, что может быть такое. Нет, а на, на что похоже? Объясните, это? Объясните что, это что такое? может это быть. Ну, на что похоже, Подозрение да, Я просто скажу, вызвал этот предмет, мы его Извините. Таким приспособлением пользуется для управления А, ну, на А, все, все. Хорошо. Проверим. Хорошо, хорошо да. Да. Собака заходила, посмотрела, но нет здесь ничего, Я говорю, здесь нет никакого такого запаха, который бы заинтересовал бы эту собаку. Вот. Она больше к холодильнику, больше вот так. Весь, всю комнату, все комнаты в детских вещах, в детских спальнях. У нас здесь три этажа, они в эти все три этажа обошли, но ничего вы да? Ну, в конце концов, вот написали этот протокол. Указали, что они бутылку вот эту увезли, забрали, и вот этот пневматический пистолет. Все. И этот я подписался, они мне копию оставили. И вот так у нас обыск прошел. В мае, когда жили, приезжал в Армянск на границу, я ездил встречать а супруга, чтобы не пустить военные машины в том направлении. Ходили по пешеходному переходу, Ходили по пешеходному на 10 по, по 10 тысяч рублей. Вот и в связи с этим. Да. Да, да. Мы уже заплатили. Да. Потому что... да. Потом в двойном размере это все. Да, Не да, сказали, да, каждый день да. будет накручиваться. Ну я говорю, ну, счетчик включили. Хорошо, да. Поэтому да. Но мы делали. говорим, да, пусть это будет от нас вам милостыть. она были на Майдане. Четыре человека с нашей был. семьи. Тут уже боевые действия пошли. Ну вот это в зимнее время, когда было очень холодно, готовили плов. Первый раз, когда мы изготовили, было у нас приблизительно 280, около 300 порций. Потом мы уже стали 20 больше 20 килограмм мяса закладывать стали больше риса закладывать и в общем это так как мы плов раньше не готовили в этом казане и стали наращивать объем людей все равно много все съедается и в общем довели до того что в казане 400 порций 20 19-20 градусов мороза и вот в это время готовить, в первую очередь замерзает вода, замерзает, это, застывает масло, За, это, замерзает газ. А у нас печь да, газовая. И поэтому приходилось сначала развести костер, нагреть воды достаточное количество, да, потом опустить баллон в эту воду, чтобы прогреть газ. После того, как только уже газовая горелка начинала гореть, то у нас проблем нет. Уже вода, как говорится, мы помогли всегда вскипятить э -э воду, и процесс уже идет. Э -э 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 столько было э -э благодарности, благодарили. И каждому надо было еще и отвечать. Вот. Даже, как говорится аж во рту пересыхало. Да? Прощайтесь. С этого двора выселяли дважды. Это было в году нас загружали как вот особо опасных преступников прямо на платформу заехал этот uh, уази вплотную к вагону прямо к двери под, под, под подогоняли и uh, вот как бы насильно в этот вагон заталкивали вот в этом дворе пока мы не были прописаны вот, были служба кгб прокурор, милиция. Если обыск вот этот, который последний, можно сравнить вот с тем событиями, которые происходили? Ну, тоже та же милиция, тоже вот это нагнетание перед двором. Это же 12 человек, это только те, которые пытались сюда зайти. А сколько их еще охраняло? Это вот эта улица была заполнена машинами. Стояли милиции это вот одинаково это старшего сына машина татарские и флаг украины мы их не снимали с начала майдана мы номера не меняли на, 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 на автомобили права не меняли паспорта не меняли вот как мы жили при это, это, украине мы так и остаемся жить при украине Берекет. Изобилие. Достаток, изобилие. У меня внутри в универсаме 10 касс работала в прошлом году, то в этом году работала всего одна касса. Вот настолько, как говорится, ухудшилась наша, наша деятельность. Вот те боксы, про которые я говорил, как стояли, так и стоят. Продаж нету. Ну, кто сейчас вот в Крыму зарабатывает и на чем зарабатывает сами местное население? Очень много уволенных, очень многие сидят без работы. Покупная эту способность снизилась, курортников нету, вот практически. Вот сейчас вот сколько вот человек, людей в магазине, вот совсем вы видите, мало, и это не не курортники. Это все только местные. Поэтому надеяться на то, что здесь в ближайшее время будет хорошо, я, я не могу. Сколько тут до моря? 200 метров. Буквально вот 200-220 метров до, от моря. Поэтому точка такая была, да, оживленная? Много здесь было торговли. Здесь много блоков питания. И вот этого всего в этом году, конечно, вот были лишены. В связи с тем, что нет покупателей и сократились продажи, вы не думаете выезжать из Крыма или продавать? Ну, просто мы же сейчас остались заложниками своего же имущества. Если мы оставим такое количество недвижимости, то, естественно, его просто разграбят. Мы теперь уже вынуждены, как и охрана здесь, находиться, если вот эти, они вот видите под, под любым предлогом врываются, чтобы покопаться в наших вещах, в нашем имуществе. Здесь было очень много отдыхающих, очень было затруднено пройти, вот особенно июль, август месяц, и вот эта территория, да, стоп, вот эта территория, как только начинается вот эта зеленая зона, вот это была заставлена автомобилями, вот за причалом там в конце там клуб обучения дайвинга. в этом году тоже все это в таком плачевном состоянии. Раз нет курортника, нет денег, нет ни на что содержать. И на следующий год, наверное, совсем будет плохо и со, с, с торговлей, потому что многие в этом году еще заблуждающие работали, а на следующий год уже второй раз такую ошибку, которая предоплату Наверное, никто в этом году и не сделает.